Здравствуйте, друзья! И добро пожаловать на мои каналы «Изучать французский со мной». Меня зовут Набила, и я представляю курсы французского языка для иностранцев. Я обещала продолжить практиковать вторую часть текста, которую мы увидели в предыдущем видео. И это наш сегодняшний урок. И помните, что я уже говорила в предыдущем видео, нет никакого волшебства. Вы должны работать каждый день и прикладывать усилия, чтобы достичь цели. Каждый день не менее часа в день. Если этот видео будет полезно для вас, пожалуйста, поставьте лайки, напишите комментарии, чтобы продолжать представить вам хорошие уроки, которые помогут вам заговорить по-французски. Спасибо вам большое, и давайте начнем. И прежде всего, давайте сначала просмотрим на новые слова из предыдущего видео. В предыдущем видео мы узнали, что voici означает это. Voici означает это. C'est также означает это. Qui est arrivé означает который приехал. Глагол arriver означает приехать. Il y a un mois означает месяц назад. Il y a означает назад. Il y a может иметь значение назад или значение есть. Это зависит от смысла предложения. Le mois означает месяц. Le mois означает месяц. Il y a un mois означает месяц назад. Igor aime beaucoup la France. Igor aime beaucoup la France. Игорь очень любит Францию. Глагол aimer означает любить. Глагол aimer означает любить. Il a décidé. Il a décidé. Il a décidé означает он решил. Глагол décider означает решить. Décider означает решить. Donc означает поэтому. Donc означает поэтому. Il a donc décidé означает поэтому он решил. Apprendre le français. Apprendre le français означает выучить французский язык. Apprendre означает выучить. Les cours de français означает курсы французского языка. Mais malheureusement означает но, к сожалению. Mais malheureusement. Les cours de français sont très chers. Les cours de français sont très chers. Курсы французского языка очень дорогие. C'est très cher. C'est très cher. Это очень дорого. Il n'a pas assez d'argent. Il n'a pas assez d'argent. И у него нет достаточно денег. Il n'a pas. У него нет. Assez. Достаточно. L'argent. L'argent означает деньги. Вот некоторые слова из предыдущего видео. Давайте продолжим теперь с практикой нашего текста. Но Игорь очень хочет выучить французский язык. Поэтому после школы он решает изучать его самостоятельно в интернете. И каждый вечер он встречается со своим русским другом, и они вместе изучают французский язык. И через некоторое время он начинает говорить по-французски. Теперь он очень счастлив и действительно верит, что нет ничего невозможного, даже если нет денег. Mais Igor veut vraiment apprendre le français. Il décide alors de l'étudier tout seul sur Internet. Et tous les soirs, après l'école, il rencontre son ami russe et ils apprennent le français ensemble. Et après un certain temps, il commence à parler le français. Maintenant, Igor est très heureux et croit vraiment que rien n'est impossible, même s'il n'y a pas d'argent. Mais Igor
veut vraiment apprendre le français. Mais Igor veut vraiment apprendre le français. Mais Igor veut vraiment apprendre le français. Означает, но Игорь действительно хочет выучить французский язык. Но Игорь действительно хочет выучить французский язык. Mais, как мы уже сказали в предыдущем видео, mais означает no. Mais означает no. Veut означает хочет. Veut означает хочет. Глагол vouloir означает хотеть. Глагол vouloir означает хотеть. Vraiment означает действительно. Vraiment означает действительно. Apprendre, как мы уже сказали в предыдущем видео, означает выучить. Apprendre означает выучить. Le français означает французский язык. Le français означает французский язык. Mais Igor veut vraiment apprendre le français. Но Игорь действительно хочет выучить французский язык. Il décide alors de l'étudier tout seul sur Internet. Il décide alors de l'étudier tout seul sur Internet. Il décide alors de l'étudier tout seul sur Internet. Означает, поэтому он решает изучать его самостоятельно в интернете. Il décide. Il décide означает он решает. Il означает он. Il означает он. Décide означает решает. Décide означает решает. Глагол décider, как мы уже сказали в предыдущем видео, означает решить. Глагол décider означает решить. Il décide, он решает. Alors означает поэтому или тогда. Поэтому или тогда. Alors, il décide alors, поэтому он решает. Il décide alors de l'étudier tout seul. De l'étudier tout seul. De l'étudier tout seul означает изучать его самостоятельно. Самостоятельно или в одиночку. De l'étudier tout seul. De l'étudier означает изучать его. De l'étudier означает изучать его. Глагол étudier означает изучать. Глагол étudier означает изучать. Tout seul означает самостоятельно или в одиночку. Tout seul, самостоятельно или в одиночку. Sur Internet означает в интернете. Sur Internet означает в интернете. Sur Internet. Il décide alors de l'étudier tout seul sur Internet. Поэтому он решает изучать его самостоятельно в интернете. Et tous les soirs, après l'école, et tous les soirs, après l'école, et tous les soirs, après l'école, означает и каждый вечер после школы, et tous les soirs, et tous les soirs, et tous les soirs означает и каждый вечер. Tous les soirs означает каждый вечер. Après означает после. Après означает после. L'école означает школы. Après l'école означает после школы. L'école означает школа. Et tous les soirs après l'école, et tous les soirs après l'école означает и каждый вечер после школы.
Il rencontre son ami russe. Il rencontre son ami russe. Il rencontre son ami russe. Означает он встречается со своим русским другом. Il rencontre означает он встречает. Il rencontre означает он встречает. Il означает он. Il, как мы уже сказали, означает он. Rencontre означает встречает. Глагол rencontrer означает встречать. Глагол rencontrer означает встречать. Son ami russe означает его русский друг. Son ami russe означает его русский друг. Son означает его. Ami означает друг. Ami означает друг. Russe означает русские. Russe означает русские. Son ami russe означает его русский друг. И для женской рода мы говорим son ami russe. Son ami russe. Ее русская подруга. Son ami russe. Здесь мы добавляем в конце ami. То есть для женской рода у нас будет тесто ami с буквой в конце. Et ils apprennent le français ensemble. Et ils apprennent le français ensemble. Et ils apprennent le français ensemble означает и они вместе изучают французский язык. Ils apprennent означает и они изучают. Ils apprennent означает они изучают. Глагол apprendre, как мы уже сказали в предыдущем видео, означает изучать. Глагол apprendre означает изучать. Le français, как мы уже сказали, означает французский язык. Ensemble означает вместе. Ensemble означает вместе. Ils apprennent le français ensemble. Означает и они вместе изучают французский язык. Et après un certain temps, ils commencent à parler le français. Et après un certain temps, ils commencent à parler le français. Et après un certain temps, ils commencent à parler le français. Означает и через некоторое время он начинает говорить по-французски. Et après un certain temps, означает и через некоторое время. Après означает после. Après un certain temps означает после некоторое время или через некоторое время. Un certain означает некоторый. Temps означает время. Et après un certain temps означает и через некоторое время. Il commence à parler le français. Il commence à parler le français. Il commence à parler le français означает он начинает говорить по-французски. Il commence означает он начинает. Il commence означает он начинает. Глагол commencer означает начать. À parler означает говорить. À parler означает говорить. Глагол parler означает говорить. Le français, как мы уже сказали, означает французский язык. Il commence à parler le français означает он начинает говорить по-французски. Et après un certain temps, il commence à parler le français. И через некоторое время он начинает говорить по-французски. Maintenant, Igor
est très heureux. Maintenant, Igor est très heureux. Maintenant, Igor est très heureux. Означает теперь Игорь очень счастлив. Maintenant, как мы уже сказали в предыдущем видео, означает сейчас или теперь. Maintenant. И très heureux означает очень счастлив. Très, как мы уже сказали, означает очень. Heureux означает счастлив. В предыдущем видео мы узнали, что content означает счастлив. Heureux также означает счастлив. Запомните, что слово heureux и content все вместе означает счастлив. Запомните, что слово heureux est synonyme slava content. Et crois vraiment que rien n'est impossible, même s'il n'y a pas d'argent. Et crois vraiment que rien n'est impossible, même s'il n'y a pas d'argent. Et crois vraiment que rien n'est impossible, même s'il n'y a pas d'арgent. Означает, и действительно верит, что нет ничего невозможно, даже если нет денег. Et crois vraiment. Et crois vraiment. Et crois vraiment означает, и действительно верит. Crois означает верит. Глагол croire, как мы уже сказали, означает верит. Vraiment означает действительно. Et crois vraiment означает и действительно верит. Rien n'est impossible. Rien n'est impossible. Rien n'est impossible означает нет ничего невозможно. Rien n'est impossible. Rien означает ничего. Impossible означает невозможно. Possible означает возможно. N'est impossible означает невозможно. Rien n'est impossible. Нет ничего невозможно. Même s'il n'y a pas d'argent. Même s'il n'y a pas d'argent. Même s'il n'y a pas d'argent. Même s'il n'y a pas d'argent означает даже если нет денег. Même, как мы уже сказали, означает даже. Même, как мы уже сказали, означает даже. Il n'y a pas означает нет. Il n'y a pas означает нет. L'argent, как мы уже сказали, означает деньги. L'argent означает деньги. Même s'il n'y a pas d'argent означает даже если нет денег. И теперь мы прочитаем текст еще раз и в конце вы найдете все новые слова из этого видео и их переводы. Поехали! Mais Igor veut vraiment apprendre le français. Il décide alors de l'apprendre tout seul sur Internet. Et tous les soirs, après l'école, il rencontre son ami russe. Et ils apprennent le français ensemble. Et après un certain temps, il commence à parler le français. Maintenant, Igor est très heureux et croit vraiment que rien n'est impossible, même s'il n'y a pas d'argent. Теперь перейдем к новым словам. Il décide означает он решает. Il décide, он решает. Глагол décider означает решит. Il означает он. Alors означает поэтому или тогда. Alors, поэтому или тогда. Il décide alors, поэтому он решает. De l'étudier означает изучать его. De l'apprendre также означает изучать его. Apprendre означает изучать. Étudier означает изучать. Apprendre – это синоним слова étudier. Tout seul. Tout seul. Tout seul означает самостоятельно или в одиночку. Il décide alors de l'étudier tout seul. Поэтому он решает изучать его самостоятельно. Et tous les soirs. Et tous les soirs.
И tous les soirs означает каждый вечер. Tous les soirs означает каждый вечер. Après l'école означает после школы. Après означает после. L'école означает школа. Il rencontre означает он встречает. Il rencontre означает он встречает. Глагол rencontrer означает встречать. Rencontrer означает встречать. Son ami russe означает его русский друг. Son ami russe. Son означает его. Ami означает друг. Рус означает русские. Son ami russe означает его русский друг. И для женской род мы сказали son ami russe с буквой «э» в конце ami. Ami означает подруга. Ils apprennent означает они изучают. Ils étudient также означает они изучают. Глагол apprendre означает изучать. Глагол étudier означает изучать. Ensemble означает вместе. Ensemble. Et après un certain temps означает и после некоторое время. И après, как мы уже сказали, означает после. Un certain означает некоторый. Le temps означает время. Il commence à parler le français. Il commence à parler le français. Означает он начинает говорить по-французски. Il commence означает он начинает. Глагол commencer означает начать. À parler означает говорить. Le français, как мы уже сказали, означает французский язык. Maintenant, Igor est très heureux. Означает Игорь теперь очень счастлив. Maintenant, как мы уже сказали, означает теперь. Maintenant означает теперь. Très означает очень. Très означает очень. Heureux означает счастлив. Maintenant, Igor est très heureux. Croire означает верить. Глагол croire означает верить. Vraiment означает действительно. Et croire vraiment означает и действительно верить. Rien n'est impossible. Rien n'est impossible. Rien n'est impossible означает нет ничего невозможно. Rien n'est impossible. Rien означает ничего. Impossible означает невозможно. Possible означает возможно. Сегодняшнее видео закончилось. Мы вместе отрабатывали текст. До встречи в следующем видео. Работайте хорошо. И в следующий раз я буду говорить медленно. Обратите внимание и проработайте этот видео часть за частью. Как только вы усвоите одну часть, вы перейдете к следующей. Спасибо вам большое и пока-пока.